Что, я вам покажу нюансики. Смотрите, скрытый монтаж, invisible двери. Вот такой вот скотч заказчик купил. 600 рублей всего-навсего. А он как резина, блин. Здесь-то, когда шпателем будет привести, видите, под этот, под кантик. Чтобы не поцарапать. Правильно, Антоха, я говорю? А здесь ты тоже будешь подрезать? Где? Вот здесь. Он уже все. А, здесь так, да? Да. Угу. Торец он А. спрячется, а здесь он будет виден. Здесь гипсокартон будет заходить. А здесь кромка будет шпаклеваться, да? Да. Короче, вот такие пироги.